Проведение аскультации сердца. Здравствуйте, я фельдшер Муртазаев Малат Кульфедевич. Вам необходимо провести аскультацию сердца. Представьтесь, пожалуйста, как я могу к вам обращаться? Здравствуйте, меня зовут Иванов Сергей Петрович. Пациент идентифицирован. Вам необходимо провести аскультацию сердца. Сейчас я проведу вам аскультацию сердца. У вас нет возражений на выполнение данной процедуры? Нет. Возражений пациента на выполнение процедуры нет. Займите удобное положение на кушетке, сидя на стуле, стоя или лежа на спине. Мне удобно стоя. Утверждаю, что стетофоноскоп находится в рабочем положении. Обрабатываю аллевую мембрану стетофоноскопа антисептиком. Разденьтесь, пожалуйста, до пояса. Дышите, пожалуйста, ровно через нос. Обрабатываю руки кожным антисептиком гигиеническим способом. Стою сбоку или спереди от пациента. Пальпаторно определяю область верхушечного толчка. При необходимости поддерживаю левой рукой пациента за плечо. Вставляю аллеву стетофоноскопа на наружные слуховые проходы. Для того, чтобы шумы дыхания не мешали обследованию, пациента просят периодически задерживать дыхание на 4-6 секунд. Предварительно больной должен глубоко вдохнуть. Во всех точках услышивается два тона, не одинаковых по тембру, ритмично повторяющихся с частотой 60-80 в минуту. В области верхушечного толчка или при отсутствии пятого межреберья на сантиметр-полтора внутрь от средней ключичной линии по громкости первый тон услышивается всегда сильнее второго. Услышивается митральный клапан. Во втором межреберье справа от грудины услышивается аортальный клапан. Во втором межреберье слева от грудины услышивается пульмональный клапан. В месте прикрепления пятого реберного хряща у нижнего края грудины выслушивается трехстворчатый клапан. На уровне третьего межреберья у левого края грудины, точка Боткина эрба, выслушивается аортальный клапан. Выслушиваю всю область сердца, передвигая стетоскоп по межреберьям с небольшими промежутками. Частота сердечных сокращений 65 ударов в минуту. Сердечные сокращения ритмичные, тоны ясные, шума отсутствует. Осмотр окончен, можете одеваться. Как вы себя чувствуете? Хорошо. Скрываю упаковку салфетки с антисептиком и извлекаю из упаковки. Обрабатываю аллевую мембрану стетофоноскопа антисептиком. Помещаю использованную салфетку и емкость контейнер для сбора медицинских отходов класса Б. Обрабатываю руки кожным антисептиком гигиеническим способом.
Записываю результат выполнения процедуры в медицинскую карту пациента. Форма 003У.